Привет. Столкнулся с такой проблемой. При отжиме очень сильно стучит барабан. Вот. Решил я поменять подшипники в домашних условиях, сам, без мастера. Итак, чтобы разобрать стиральную машинку, надо снять сначала верхнюю крышку. Тут сзади она крепится двумя болтами. Вот они. После чего берем, откручиваем верхнюю крышку. Панель точнее. Она снимается очень элементарно тоже. Тут снимаешь эту хуйню. Вот. Откручивается здесь болт, здесь болт, здесь болт. После чего открутил я. Все, она отщелкивается, элементарно снимается. Удобно одной рукой. Вот. Открываются, отключаются все контакты. В принципе, перепутать их невозможно, потому что все они по цвету везде одинаковые. Ну, то есть, если желтый, то желтый, синий, то синий. Вот. Ничего тяжелого нету, просто отсоединяем и все. После того, как я снял панель управления, вот, надо снизу снять пластмасску. И там есть открывание двери вручную, так как она у меня электронная. После этого мне надо снять резинку, манжету. Вот, она очень легко снимается. В принципе, там есть проволока с пружиной. Ее надо подковырнуть отверткой. Вот. Это все делается, в принципе, как-то вот так вот. Вот. Я их достал и все, по кругу снял. После того, как я ее снял, мне надо снять эту резиночку. Я ее снимаю. Вот так вот элементарно все. Итак, как я снял резинку уже, надо открутить переднюю стенку. Крутится она элементарно. Тут стоит 4 болта и снизу 4 болта. Откручу я шуруповертом. Может, кто-то скажет, что это плохо, но закручивать я буду, наверное, отверткой. Так, у меня уже почти все разобрано. Подготовился я. То у меня она зафиксирована всего лишь на 3 саморезах. Так. Все, после того, как я ее открутил, мне надо ее скинуть. Аккуратно, тут есть провода. Концевик. Тут 3 провода. Не бойтесь отключать. Перед тем, как отключить, сфотографируйте лучше на телефон, чтобы потом не перепутать подключение. Хотя перепутать там тоже очень тяжело. Вот. После того, как я ее снял, нам потребуется снять вот эту железную пластину. Кручивается она тоже элементарно, все по кругу. Она снимается. Так, для дальнейшего разбора нам потребуется снять все патрубки, все остальное отсоединить. Отсоединяется тоже. Ничего тут тяжелого нету, если голова есть. То элементарно все это откидывается. Здесь хомуты усиленные. Ну, как бы руками их тяжело будет сжать, так что здесь потребуется плоскогубцы. Не знаю, хейтеры хоть там пишут, не пишут, что я что-то, может быть, неправильно делаю, но я делаю так, как я умею. То есть не умею. Я не мастер, поэтому что могу, то и делаю. Так, в дальнейшем, в принципе, все мы откинули сверху. Нам осталось подкидывать снизу. Снизу нам потребуется открутить амортизаторы и откинуть проводку. И еще один патрубок на слив. В принципе, тоже тут элемент. Я его откручиваю, вот, как бы, он снимается элементарно. Снять вот эти вот контакты, провода. Так, ребята, для удобства я ее положил на пол. Вот. Сейчас вам продемонстрирую. Вот эту фишечку надо будет отсоединить. Соединяется она легко, в принципе. Вот этот контакт. Вот он был. И
Вот эти вот амортизаторы. Крепятся они болтом, по-моему, на 14. С двух сторон. И после этого можно будет доставать барабан. Вот. Как я это все откручу, я вам включу видео. Встретимся дальше. Итак, я все отключил снизу. Все амортизаторы. Контакты. Остается мне вот этот вот шланг отключить. Он тоже на хомутике держится. Вот. Без того можно снимать пружины вверху. Вот они стоят вот так вот. Пружины снимаются очень элементарно. В принципе, одной рукой неудобно. Видите, как я ее откинул. И вторая также. Бак снимается уже. Я просто достал. Вот. Так, после того, как сняли барабан, надо выкрутить болты противовесов с одной и с другой стороны. Снять амортизаторы. Они держат бак, чтобы его не дают располовинить. Вот. И мотор. Сейчас это все разберу и включусь. Откручивается все без каких-либо усилий. Я уже их посрывал. Как бы крутится рукой все эти болты. Вот. Ничего такого тяжелого нету, ребята. Если я неправильно что-то называю, мастера там сейчас будут попрекать меня в комментариях, то извините, я не знаю, как это называется. Так, с той стороны я все поснимал с бака, перевернул бак. Снимаю теперь ремень. Он снимается элементарно, в принципе. Вот, осталось мне снять амортизаторы, мотор, шкив и откинуть все скобы по кругу. Так, ну, для меня это пройдет минут 5, для вас это секунда. Так, все, снял я мотор, снял я шкив, снял все вокруг, полностью все навесное. Вот, остались защелки. Защелки снимаю с клубцами. Они снимаются элементарно. То есть вот так вот по кругу они снимаются. Смысл замены моих амортизаторов, потому что они ходят очень легко. Как бы они так не должны ходить. Они должны намного туже быть. Поэтому я их и меняю. Так, все, снял я все навесное оборудование, располовинил как бы корпус. Снимается он элементарно. В принципе, он здесь стоит на уплотнительной резинке по кругу. Вот. Из-за чего у меня ходил барабан? Из-за того, что подшипники уже износ подшипников. Как бы тут даже сальника нет. Сальник остался на барабане. Но они могли бы еще походить. Но у них есть люфт. Сейчас это все берем, заменяем. Сейчас я вам покажу замену подшипников. Выпрессовку, запрессовку подручными методами, способами. Кто хочет, как так и называет. Мне как бы по барабану. Всего лишь наставка. И пара ударов хороших. Все. Внутренний вышел. Остался наружный. Как бы наружный так же само в другую сторону выбивается. Так, запрессовывать я буду новый подшипник с помощью старого. Ставил новый. Старый наставил. И по нему буду бить, забивать обратно. Вот. Как я его посажу, следом буду сальник ставить. Поставлю сейчас, включу. Подшипник поставил. Теперь осталось сальник. Итак, такая проблема. Сальник ходит в своем посадочном месте. Его надо будет просто вклеить. Да и все. Все, я все вклеил. Все смазал смазочкой. Сейчас буду обратно все собирать. Итак, все собрал, все навесил, навесное оборудование. Теперь можно ставить бак в корпус машинки стиральной. Все прикрутил обратно. Все, новые амортизаторы. Аккуратненько его вставляем, чтобы проволочку не повредить. Все, пружину установил
на свои посадочные места. Теперь надо прикрутить амортизаторы, которые вот здесь вот крепятся в двух местах. Итак, прикрутил я амортизаторы на свои места. Осталось подключить проводку на двигатель, подключить патрубок, прикрутить обратно насос. Ну и в принципе дальше собирать. Итак, все подключил, все подключено, все уложено на свои места. Теперь приступаю к сборке. Так, все, я поставил для удобства ее под наклоном об стену. Теперь мне надо закрутить патрубок слюной, подключить провода, подключить вот этот патрубок вот сюда и тен, после чего я начну собирать вверх постепенно для порошка. Вот теперь можно и планку прикручивать. Я облокочу ее об стену. Вот. Ставится все опять же элементарно, но есть язычок вот здесь, который надо просунуть в отверстие. Не забывайте про него. Отщелкиваю дверь. Надо поставить резинку в свое посадочное место. Теперь можно ставить кольцо. Ставится оно тоже не сильно так и тяжело. Ставится оно, грубо говоря, можно сказать, совсем элементарно. Все. Приступать к установке платы управления стиральной машинки. Подключаем все также на место. Все контакты. Ставится она очень просто. Прикручивается она 3 винтами. Один сбоку. И 2 винта сзади закручиваются. Итак, для кого интересно, работает ли она, ставим отжим.
Смотрим. Все, машинка начала крутить. Кому было интересно, ставьте лайки, подписывайтесь. Дальше будут выходить еще видео.